бетонна труба, врем вже скільки там пройшло, вже десь років 40 пройшло, верхушка згнила, верхній груд надавив, і вона провалилася, і, все. і перекрило воду. І пішла вода через верх. Це розрізав, скільки тут метрів 25-30. Весь асфальт треба підняти, грунт треба весь підняти, добратися до труби десь глибиною 3,5 метри. Вот, расшистить трубу, подать новую. И потом засыпать. Работала богатая. Тоже много. Вонь стоит, то есть это понятно, что это не отход, это не вода. Ну ладно, бог с ним, они ремонтируют, это их забота, как говорится. Да? Ну вот люди не могут, смотрите, вот мама с ребенком не может перейти дорогу. Я позвонил э, по трем номерам телефона, попросил хотя бы сделать какую-то доску или там какой-то трап элементарный. На что мне сказали, что мы не волшебники. Я не понимаю, что здесь такого волшебного. Во Франции или в Германии уже давно огородили бы, сделали пограждение, бы все было бы красиво, культурно. И мы хотим в Житомире, чтобы было то же самое. Сегодня я звонил, они мне сказали, что завтра снимают троллейбусы. То есть будут перекрывать, я так понимаю, перекапывать здесь все на свете. И... Ну, будут ремонтировать. Но да. вот этот, посмотрите, мамочка с коляской, ну как ей прийти? Ну это же ужас какой-то. Вон она бежит, а это... Ладно, если это была бы чистая вода. Это канализация, люди добрые.